заболел серьезно простудным заболеванием, простудился. У него есть хрипы, у него бронхолегочная система поражена. У нас есть такой пихтовый крем-бальзам для массажа таежный. Но это тогда, когда ребенок в школу уже не ходит, он остается дома. То есть постельный режим? Да, постельный режим, температура. Температуру сбивает флорента. Причем она не сбивает ее вот так вот резко, она ее до физиологической нормы опускает. При приеме вовнутрь, да? При приеме вовнутрь, да. Здесь очень подробная инструкция, в которой четко написано, насколько она разбавляется и как принимать ложками флоренту. Желательно при этом еще и споласкивать голову. А скажите, пожалуйста, вот по флоренте, когда она открывается, он хранится в холодильнике, этот раствор? Нет. То есть... Флорента не требует, поскольку пихтовый концентрат – это концентрированный раствор, он сам себя оберегает от каких-то внешних вредных воздействий, скажем так. Его можно хранить в обычном, ну как бы не жарком месте. Здесь флакон темный, желательно на свету его не открыт. Темное стекло. Угу. И желательно просто в темном месте. В шкафчике, где у вас хранятся все ваши лекарства. А как долго он хранится, вот когда он уже вскрыт? И, в принципе, это не важно. Вы можете его, вот пока используйте 200 мл, я думаю, что вы его выпьете, ну, во всяком случае, не год он будет. Что касается вот бальзам таежный, у нас даже был прецедент, когда двухлетнюю девочку врачи рекомендовали, было воспаление легких. Причем воспаление легких такое вот не ярко выраженное, а краешки легких, очень глубокие. Девочку собирались лечить антибиотиками, конечно. Мама полностью была против, и поскольку сама имела опыт применения такого бальзама, короче говоря, вот за неделю девочку без антибиотиков пролечили. Она взяла просто на себя ответственность, отказалась от курса приема антибиотиков. И была вылечен ребенок вот именно вот этим вот. Таежный бальзам, он включает в себя борцучий жир и медвежье сало. Это Почему что, смазывается? Что? Это как компрессы какие-то, да? Намазывается грудка и намазывается между лопатками. Он согревающий. Ребенок при этом должен быть во что-то, какой-то хлопчатобумажной тканью проложить и сверху одеть что-то тепленькое. Перед сном, разумеется, это делается. И на следующий день ребенок должен как бы находиться в помещении. То есть в школу он, конечно, не пойдет. И вот это вот делается, можно ножки еще намазать. Прекрасно согревает и плюс рассасывает. Очень мощное противовоспалительное действие. Вот я говорю, даже вылечили воспаление легких. С помощью вот этого, это не говорит о том, что я рекомендую всем лечиться только вот этим препаратом. Конечно, нет. Но то, что он обладает очень выраженным лечебным действием, это доказано. И в клинических испытаниях, и даже на практике применения вот этого таежного бальзама. Наталья Михайловна, а вот то, что вы сказали, ножки, это ступни смазываются? Да, да. И тоже одевается что-то на ноги, да? Да, конечно, носочки хлопчатобумажные, в принципе, можно под одеялом, как бы шерстяные носки можно. У меня есть опыт применения вот этого таежного бальзама для взрослых людей, когда вот это вот вялотекущее вот это вот ОРЗ в течение там чуть ли не всей зимы вылилось в хронический обструктивный бронхит. Ну как бы, ну такой вот он, не то, что он там годами уже был, он как осложнение после вот нескольких перенесенных вирус ОРВИ. И вылечить его обычными средствами, вот, и отхаркивающие, и травки пил человек. Ну, то есть, ну, вот все было задействовано, но этот кашель не прекращался. Была уже весна, а человек кашлял и кашлял и кашлял. Конца края этому было не видно. Вот таежный вот бальзам наш, пихтовый,
позволил избавиться от этого. В течение 3 недель кашель прошел. Наши консультанты еще его используют периодически с теплым молоком и на кончике ножа в молочко вот этот вот медвежье сало и барсучий жир как бы размешивают и выпивают. То есть внутрь он попадает. Еще мощное противовоспалительное действие. Кашель проходит однозначно. То есть это уже испробовано, использовано. И это для взрослых людей. Я не знаю, деткам, ну каждая мама, наверное, своего ребенка знает, и уж ничего страшного от того, что внутрь немножечко попадет там, этих компонентов, не будет. Это все натурально, а травы здесь нет. Наталья Михайловна, ну, спасибо большое вам за вот эту экскурсию по препаратам компании Арго. Мы услышали очень много полезного. Ну и надеемся, что нас услышали и мамы, потому как действительно наступила осень, пойдут первые дожди, мокрые ноги и первые неприятности. Ну, я желаю вам здоровья вам и вашим деткам, чтобы росли они в течение всего года, не доставляя вам хлопот и не болея. Приходите к нам в Арго. Спасибо вам.